Праздничный бьюти-план «Как подготовить кожу к Новому году». Первый этап – это фракционное омоложение. Это процедура, которая запускает обновление кожи, выравнивает тон и текстуру, уменьшает постакне и поры. Следующий шаг – биоревитализация. Она глубоко напитывает кожу, уплотняет ее, улучшает качество и помогает добиться того самого внутреннего сияния. И завершающий этап – это карбокситерапия. Неинвазивная процедура, которую можно делать за несколько дней до праздников. Карбокситерапия улучшает микроциркуляцию, насыщает кожу кислородом, снимает отечность и мгновенно освежает и делает тон ровным. Запускаем обновление, напитываем, освежаем и встречаем праздники с великолепной кожей.